Шановные сябры, бажалцы, на дворе зараз зима. За в окном зима. И Украине у нас так само зараз довольно, довольно, И Украине у нас так само зараз довольно суровая зима. Але в наших сердцах весна, потому что иншие люди у нашей профессии просто не идут. И я жадаю вам перед этими колядными святыми. Незалежно от того, те они католические, православные, и перед Новым Годом, и почнется после конца света, как та весна, что у вас в сердце, перешла за окна. И как в нашей краине нареште был такий час, когда сердце журналистов и то, что на бачу навокал себе, было одно я ожидаю для Беларуси новые весны, и для вас так само. Дякую.